Это снова я, Юля, которая снимала выпуск про аватари. А сейчас я сниму выпуск про э, как сесть на шпагат в домашних условиях. Смотрите. Это очень легко и смотрим на мои ноги. Раздвигаем ноги и, и тянемся к э, другой и э, другой ноге. К левой и к правой ноге. И посерединке. Хоп! Два, три. Ноги обтягиваем. И становится у нас очень хорошо. Куртку держим. И тянемся э, Теперь здесь ноги согнули. И тянем. сейчас будем делать такое упражнение. Делаем вот так. И вот так нагинаемся. Тоже помогает корпус. А теперь берем и ставим ногу вот так. И потом вот так делаем. И постепенно раздвигаемся. Вот это мой фокус про то, как я сделаю шпагат. Svāmiela, ja nu...